Всем привет! Вот мы в этом доме, а сегодня мы вот на этом красивом каминчике будем ложить камень. Камень искусственный, вот такой вот разной формы, вот видно, что он искусственный. Плюс есть, где-то были, вот углы. С углами, конечно, намного проще. С углов начинаешь и пошел. Тоже углы вроде дороже идут. Будем отбивать сеткой, мазать скрач-коут сегодня. И надо просто вырезать вот этот вот камин, вытащить там какие-то бумаги. Нам сказал электрик, что там вот через эту дырку он смотрел туда камерой. И сказал, что там лежат документы или бумаги на камин. И они лежат прямо на камине. И их надо вытащить. Это не есть гуд. Мы будем вот сейчас прибивать здесь все. Сетку сейчас принесем. Не знаю, где она делась. Наверное, в гараже. Такие дела. Мишаня, он разгружает мой трачок. Достает инструмент. Здесь, короче, вот такая плитка. Они не знали, как будет. И она будет лежать, походу, здесь где-то. Надо будет вырезать пол. Тоже нехорошо так. Надо было сначала сделать плитку, потом. Ну, здесь хозяйка сама все делает. Это вот мы ложили ступеньки, делали давно на втором этаже, мы там работали. Мишаня тут начал вырезать. Где это? Ой. Вот, короче. Я не думаю, что это fire hazard, конечно, что опасно было, но все равно не стоит оставлять никакие документы сверху на камине. Тем более камин дровяной. Это наклейка какая-то. Надо будет почистить, попылесосить, чтобы не воняло. То бывает нагревается. Мишане не даю русское радио слушать. Приходится выключать русское радио, а то YouTube запрещает пользовать музыку чужих людей. Ну, не то, чтобы я пользовал, но когда радио играет, оно бывает попадается, и у меня потом проблемы эти куски вырезать, выкидывать, потому что их нельзя пользовать. Так, короче, вот вырезали вот так вот вокруг камина. Так как по правилу нельзя, чтобы гипсокартон 6 инчей, это 15 сантиметров, не подходил к камину. Можно только вот такой цементный борт. Сейчас мы вырежем, сюда поставляем. Вот Мишаня сейчас заделает. Почему карандаши все время куда-то продеваются? Как классно с утра было. Мен. Сейчас все растаяло. Грязюка нереальная. Надо поехать забрать раствор. Хорошо еще есть снежок, чтобы можно было ноги почистить. Мишаня пешочком пошел. Цемент, сетка у нее в гараже, у хозяйки. Хозяева американцы. Вот. Сейчас мы загрузим и начнем делать скрач-коут. Скрач-коут это, сейчас увидите, что. Кто смотрит мои видео, мы там делали тоже камень. И там я делал скрач-коут, там видео называется «Теперь мы каменщики». По-моему, так называется, да. И там мы делали тоже сетку, тоже делали камень. То же самое и здесь. Только это внутри дома, а там снаружи. Ну и камень, конечно, там был посимпатичнее. Это их
Крупная пила, да? Да. Вот такой вот цемент мы пользуем. 4 мешка всего, да? И сетка. Мешочки такие легенькие, по 80 паунтов. Этот хоть открытый, а эти по 80-ке. Такие. Там здесь тоже. Легенькие, да, Мишань? Да. Целый день бы таскал, да, такие? Нет. Загрузили, люди вот живили в Орвишке в такой, в доме на колесах. Пока дом строили. Сейчас тут уже в доме они живут. На первом этаже. Получается, старики их не жили в этом, ну, в шапе. Сами они жили вот в этой Орвишке. А вот дом построили, сейчас старики, по-моему, живут в шапе здесь, а они уже переехали в дом. Легенько. Прибиваем мы сетку вот такую. И прибиваем мы на вот такие вот степлеры. Ну, вот такая вот глубина. В принципе, нам даже столько не надо. И вот такой вот стейпл-ган у нас. Таким вот, тоже пневматический. Прибиваем вот так сетку. Можно, конечно, ножницами. Резали ножницами, нормально, кстати, получается. Но чуть-чуть долго. Так, чуть быстрее. Готов? Надо будет инч срезать сверху, чтобы сильно не было высоко. Для уличного мы еще тар прибиваем сначала черную, чтобы влага не проникала. Но здесь не нужно. Эти стейплсы, они до самой доски идут. Забили вот сеточку и закрыли камин, чтобы не пачкать. Сейчас начнем мазню делать. У нас называется Scratch Coat. Теперь понятно, почему мы его называем Scratch Coat. Получаются вот такие царапины. Теперь оно высохнет, и мы потом приедем и будем делать камин. Но мы узнали, что, оказывается, мы здесь еще делаем плитку перед камином.
Поэтому нам придется потом вырезать пол и ложить плитку. Поэтому мы сильно не парились за пол. Короче, забрали мы пилу на другой объект. Прибарахлился в магазине. Пока было открыто, Миха охранял. А то жизнь меняется. Да, Мишань? Америка меняется. Уже нельзя оставлять. Ничего, на улице открыто. Можно было, да, можно было вообще с дрельками даже. Сегодня с Мишаней на одной машине решили. Экономия. Экономия. Прежде всего, как говорил один известный человек, экономика должна быть экономной. Че, Мишаня, как тебе сегодняшняя погодка? Жарень просто капец. Загорай не хочу. Сегодня плюс 5 градусов. Едем вот даже с открытыми окнами. Вот чтобы хоть как-то жару побить. 5-градусную. Такие вот у нас сегодня погодные условия. Небо голубое. О, фазанчик. Капец, не успел. Ладно. Тут, да, тут вот это поле вообще, оно все какое-то в фазанах. Да, погодка вообще шепчет. Есть, конечно, минус в теплой погодке, что грязища вся потаяла. Теперь ходишь по грязи. Такие дела. Ну, а что поделать? Короче, после долгих дискуссий хозяева не знали, что хотели. Либо до верха камень, либо до ментала. Здесь будет такой ментал еще. Ну, вот куда носки рождественские вешать. Короче, остановились на вот этой вот. Две стороны и середина. А здесь сегодня будем ложить плитку. В общем, вот такие планы. Сначала плитку, потом камень. Вот уже поставили нашу новенькую пилу. Короче, нашли несколько минусов. Во-первых, вот эта помпа так себе. Ну, качает, все работает, но вот в этом месте протекает. Но ее закрутить никак нельзя. Плюс вот это вот, она была на цепочке, а сейчас на резинке. И раньше, чтобы руку в грязь не сувать, мы просто брали за цепочку, дергали и все. А сейчас приходится руку засовывать, либо снизу молотком чопик открывать. Короче, пока такие минусы. А так пока супер круто. Мишаня вон там водичку набирает. Кстати, в Америке уличные краны никогда не замерзают. Вот эти краны не замерзают никогда. Их никогда на зиму не выключают. Такая вот система. Короче, плитка у нас натуральная. Называется слейт. Получается, как это, сланец. Сланцевая. Разной толщины. Минус ее в том, что ее никогда не положишь ровно, потому что она разной толщины. Не идеальная она никогда. И хозяйка хочет, чтобы она сильно не выпирала из-под пола. Интересно, да? Желание. Получается, она, ой, тяжелая. Она такая блестящая, гладкая. И вот здесь уже вон даже лопнула. Чуть сланцы отходят друг от друга. Здесь дровяник. И отсюда будет идти вот так. Так и в ту сторону. И вот здесь будет все. Надо вырезать пол этот. Здесь дровяник. Здесь я не знаю, что у них будет. Купили вот такой шлюдер. Вот такой. А теперь вот я не знаю. Плитка-то разная будет выпирать. Ну, ничего, а что нам делать? Что выбрали хозяева, нам, как говорится, уже без разницы. Чтобы вы понимали разницу в толщине и в цвете. Вот это одна толщина, а вот это другая. А здесь еще тоньше. Здесь еще тоньше. А здесь опять толщина. Вот такая вот плиточка у нас сегодня. Красота неписанная. Вот, может быть, такое рыжее пятно на углу. Потому что это натуральный камень. И он даже вот тепленький, я бы сказал бы даже.
Вот так повезло нам. Короче, мы подумали, что если мы сейчас сделаем плитку, то мы не сможем делать камень. Мы сейчас прикрутим доску здесь, рейку, сделаем камень, а потом будем делать плитку. Тем более хозяйки нет, и мы еще не знаем, как они хотят здесь плитку, насколько далеко. Они каждый раз все меняют, поэтому лучше подожду ее. А сейчас будем делать камушек. Вот так подложили под камень. Первый слой будет у нас, получается, уже второй слой. Мы положим сначала весь камень, потом аккуратно все повытаскиваем, вырежем пол и плитку положим. А потом камушек ставим. Такие вот планы. Наверху мы ложили, кстати, там другой чуть-чуть камин. Если будет у меня возможность, я сниму и покажу, какой там был. Там чуть-чуть по-другому. Вот так мы делали наверху. Nice. Thank you. Начинаем. Мне кажется, легче ничего нету, чем ложить камень. Берешь уголок, берешь ведрище. Или так. Подлиннее есть? О. Здесь с маленькой этой, но без разницы. Можно его будет обрезать. Окей, ладно, вот столько. Обрежь. Режем мы как полный лентяй. Отдельная пила, чтобы резать камень, но она пыльная как бы. И вот решили попробовать на этой пиле. Обычно мы режем другой пилой. Зато здесь не будет пыли, как бы есть плюс. Да, и она немножко долго, та быстрее, просто раз и все. Да, долговато чуть-чуть, но ничего. Ну, у нас время есть, ну зато пыли, да, нет. Ну и минус то, что она мокрая. Короче, как я уже сказал, легче работы нет. Короче, не бей лежачего. Если есть кляксы, вот так можно сбить. Потому что это все-таки искусственный камень. Короче, проще простого. Все, что тебе надо, это следить за то, чтобы красиво шла. Красиво шел. Налепил сюда. Прилепил. И главное, больше не шевелить. Лишнее убрал. Все. Шевелить больше нельзя. Взял другой. Примерил, понравилось, прилепил. Второй угол уже должен идти вот в таком положении. Так как бы уже не делают. Надо вот так. Так вот пришпиндурил. И все. Сейчас она присосется и будет хорошо держаться. Да, на углах сильно не разгонишься. Надо вот это выбирать, смотреть, перебирать. Не сильно удобно. Но ничего, потихонечку начали. Тут не сильно много, ну просто много вот этих резни. Сейчас хозяюшка придет, будет нам мозги втирать. Миша не любит это. Конечно, процесс сильно быстро не идет, как бы мы хотели, потому что тут одни углы. И между ними пытаешься вставить вставочки. Здесь вот уже вот так подняли. Пользуем вот такие вот спейсеры. Они вообще-то не для этого предназначены, но я заметил, что очень с ними удобно. И вот до самого сюда будем сейчас. Вот думаю, как вот здесь будем делать. Что-то придумаем по-любому.
Окей. Отлично. Мы думали, как бы вот эти начать, надо подпорочку какую-то. Нашли вот палет разобранный, как раз идеально поместился. На пиле чуть-чуть уменьшили его там на пару сантиметров. Вообще красиво идет. Идет красиво, хозяевам нравится, приходили уже. Вот осталось буквально чуть-чуть. А сверху будет сделан ментал, у нас называется. Будет он сделан из, вон там вот бревно. Из этого бревна будет ментал. Как он точно здесь будет, я не знаю, потому что они будут делать сами. Это уже можно все вытаскивать. Главное не делать лишних движений. Во. Правда, мы потом здесь будем палиться. Это будет потом. Во. Ну как перевернем. Так вот сюда надо будет найти что-то. О. Вот, притереть ее надо и все. Поточок. Как египтяне там, подточи там, чуть подточи, чтобы лезвие не заходило. Вот этот сейчас сюда. Ничего нового, я бы сказал. Как? А где тот красавец? Нашли вот такой классный камень, который прям вот почти. Вот если чуть подточить здесь, он зайдет и будет четко. Все. Больше нельзя шевелить. Здесь я напоминаю, здесь будет ментал, и он будет выпирать где-то так. И будет кусок дерева вот так сверху. Как бы она все вот эти изъяны, которые не нужны, не видно, закроет. Будет четко. Вот, смешание едем. И нас такой закат встречает, кровавый. Да, и мертвые с косами стоят. Вон, даже вон чувак тоже, гля, фоткает, вышел, фоткает. Да, у тебя лицо прям красное. Блин, красота. Вот так вот. Короче, мы свалили там. Дед с бабкой там ругаются. Один хотел так камень, другая хотела там так камень. А мы делаем вообще как третий человек, который нам платит, понимаешь? Получается скандал из-за нас. Надо вовремя свалить. Вот мы вовремя свалили, я даже заснять не успел, что мы сделали. Ладно, завтра засниму. Эй! Валера! Ты что здесь лазишь? Ты видишь, ты время видел? Давай, дергай отсюда. Ух ты, у него какие. Слышишь, меня дергай, сказал отсюда. Вчера было почти лето, сегодня уже почти зима, да, Мишаня? Зима. Чуть-чуть напорошило снежка нам, самую малость. Так, чтобы мы не забывали, что зима еще свирепствует. Для вас продолжение видео, а для нас новый день. И что-то вот зима вернулась и прям похолодало опять. Птички поют, птички в ожидании. Вот взяли микрововку. У нас есть вовка, микрововка.
Окей, ладно, погнали. Мы вчера отсюда по-быренькому сгинули. Потому что дед пришел тут что-то. Ну, деду понравилось, все нормально. Дед просто кайфанул. Короче, вот так вот мы сделали. Камня осталось вон, 2 ящика, даже больше. Наверное, 2,5, если с горками не считать. Я бы, конечно, если бы для себя, я бы еще вот там бы сделал. Чтобы как бы продолжалось. Ну, там, конечно, дрова будут, они будут чем-то там, досками какими-то закрывать. Но не хотят они платить экстра деньги. Короче, вот такая вот история. О, вытаскивается. Так получилось. Вот такие вот. Сейчас будем здесь ложить плитку. Вот эту вот английскую. Не, ну она красивая. Есть такие ржавые, красные, помнишь, желтые. Это же натуральный камень, да. Это слейт, получается, он называется сланец, да. Ну, зато можно не стараться. То, что он разного размера. Здесь я вот старался такие найти сюда, чтобы как бы краеугольный камень посередине был. Такие два как бы, ну, для красоты. Так, большие швы будем заделывать мы потом. Ну, которые сильно большие. Что этот камень как бы не предназначен, чтобы заделывать швы. Конечно, с углами красиво. Не, ну, круто, конечно. Можно даже и затопить для романтики. Каминчик. Зажигалка? И здесь такой деревянный. Круто, круто. Вот про что я говорил бы, я бы еще вот там положил бы, чтобы как бы видно было, что как будто бы он продолжается. Здесь у него вот розетки. Это была бы проблема. Надо было делать баксы такие, выпирающие, чтобы камень обложить. Но здесь с работы это просто капец. За такое они не хотят платить. Можно было бы до верха сделать, тоже было бы классно. Просто чуть-чуть докупить камней и 2 ящика углов. И все. Ну и нам. А мы бесплатно что-то уже не хотим работать. Не хотим, не хотим, не хотим. Воду вчера сливали, чтобы не замерзла. Сегодня вот с ледиком даже будет водичка. Такая, Михе нравится, такая свеженькая. Освежает, да, Мишань? По кодам от камина должно быть 20 инчей. Мне было бы, конечно, прикольно чуть дальше 2 фита сделать еще на 4 инча. Но они, наверное, хотят, чтобы это здесь отсюда будет вот так. Дед как бы еще ходит с палочкой. И, может, они боятся, чтобы он не спотыкался об нее. Так что вот так. Сейчас возьмем мультитульчики. Кинули шлюдер. Так, если, конечно, приглядеться, то немножечко выше пола. Это еще мы не стелим мембрану сюда.
Попросили, чтобы сильно высоко не было. Поэтому без мембраны, прям на бетон. А здесь вот так будет. Ой-ой-ой-ой, он еще выше получается. Он еще выше. Это еще без раствора. Да, люди, конечно, странные. Хотят, чтобы было флаш с полом, ну, в уровень с полом. И покупают вот такую плитку. Это очень странно. Еще прикол такой, что камин не посередине. Вот это больше, чем та. Короче, решили ложить посередине вот этого пола. Что не будет совпадать, конечно, с камином, но я ж не виноват, что они сделали этот больше, а тот меньше. Смещенный чуть-чуть. Могли бы и посередине сделать, я не знаю, что они. Окей. Что, отслаивается, да? Тоненький можно Нож, бритва. Также это, предки наши брились сланцем. Ах, ребята, вот это можно было положить, я не знаю, за 15 минут. Мы ложим уже, наверное, минут 40. Две плитки сняли, кривое все. Разной высоты, разной толщины. Делаем вот такую здоровую щель, чтобы не видно было. Они еще плюс ромбом разной длины. Еще и толщина. Но толщина еще более-менее. А вот когда вот то, что они не 90 градусов, вот это, конечно, не очень. Ну, так сдалека, конечно, красиво смотрится. Но это как бы стиль такой, чтобы вот она была такая. Называется растик у нас. Не, будет нормально. Нам еще камушек доложить. Просто занимает это время нереально. Кладу я на вот такую небольшую гребенку. И промазываю плитку тоже. Потому что мало ли. Для тех, кто думает, что можно в пилу налить горячую воду, чтобы руки не мерзли, сразу говорю, это не работает. Горячая вода начинает сразу же эффект на диске, он начинает вот так вот болтаться. А теплая вода ничего не даст, потому что она через несколько минут остынет. Поэтому вот, со льдом. Ну, Мишаня закаленный у нас парень. Вот такой вот у нас прогресс. Потом вот так вот будем. Раз. И красота. Пришлось, конечно, угол чуть-чуть подрезать с этой стороны, потому что плитка оказалась чуть выше, чем мы думали. Ауч! Чуть не грохнулся. Русское радио пришлось сделать потише. Миха ругается, но по-другому нельзя. Чужие интеллектуальные, как это называется? Интеллектуальная собственность. Вот. Короче, берем вот такую штуку для тортов, для кремов. Берем WD-40, брызгаем вовнутрь, чтобы раствор к ней не прилипал. Я вот тут уже начал. Наваливаем сюда растворчика. Что-то мне кажется, растворчика Мишаня маловато. Я не могу раствор, она падает, и раствор на плитку падает. А я так беру и погнал. Что-то уже. Что-то не погнал. Не, пошла. Просто когда сделаешь WD-40, маслечком смажешь, она хорошо идет. Просто когда начинаешь ее туда пытаться засунуть, она с камня этого падает.
если много. Здесь спуск можно забрать. Почти весь. Бывает, цвета добавляют, разные колеры в раствор, чтобы он был цветной. Здесь реквестов не было. Да, может быть, с цветом и красивее было бы. Но нас об этом не просили. Вот так это выглядит. Только большие щели делаю. Потом высохнет и все сольется. Короче, позаполнял. Здесь вот вверх ногами чуть неудобно было. Хорошо, я бумагу постелил, немного падал. Теперь берешь вот так вот щеточку и пошел лишнее. Где-то пальцем придавил, где-то щеточкой разгладил. Сейчас будет четко. А этот выглядит так. Осталось сделать затирочку. И все. Но мне вот это, конечно, больше нравится, чем там наверху. Тут как бы камин обложен, сам камин. Может быть, вот и там было бы заложено, вообще было бы замечательно. Ну, кстати, очень даже классно получилась плитка. Я думал, намного будет хуже. Грязновато, правда, но это... Когда будем делать затирочку, по-моему. Это загрузочка такая хорошая.